Что мы начинаем тонуть. Я что-то реально не понимаю в этой жизни. Это волк. За это волк. Нету. Он есть, а его? Потом было голодно. Потом я отрубил себе палец. Выключай подсъем. Из канала дальше будет продолжение видеоролика. Итак, мы выезжаем с нашего маленького поселка в наше маленькое путешествие. Да, я бы сказал, что путешествие грандиозное. Мы взяли вещей столько, как будто мы готовы к самым неприятным вещам в нашей геополитической обстановке. Такие красивые, счастливые. Мы отправляемся в путь. Еще немного пути. Вот такой красивый. Потом на монтаже, знаешь, что мы типа едем по дороге в Славутовке, и это перемежается с кадрами типа путешествия машины времени по вселенной какой-нибудь, прям, чтобы экшена нагнать. Хорошо. Экшена нагнать. Экшена. Немножко экшена. Вот тот у нас маленький чуть-чуть. Экшен. Маленький экшен. Здравствуйте, здравствуйте. Ой, какой вы красивый малыш. Ну, сейчас будет экшен на оффроуде, на жестком оффроуде. Я напоминаю, что мы на универсале 91-го года, и для него любой оффроуд всегда является жестким, но это Toyota. Toyota делает вещи. Оффроуд господи, боже мой. Надо пропустить КамАЗик. Там КамАЗик? Да, там спереди, сзади? Сзади КамАЗик. Жесткий КамАЗик, да. О, Так, нам надо обогнать Гранту, Весту, в общем, что-то нашинское. И встать, чтобы КамАЗик наш. Не волнуйся. Не волнуйся. как вам оффроуд, Ричард? Как вам? Он все желает выпрыгнуть просто жестко. Знаешь, Рич, по всем признакам ты пес. По всем, кроме верности. Тебе лишь бы смыться в лес за белками. Конечно. А вон КамАЗик. Мы сейчас КамАЗик берем и, или пропускаем. Да, давай пропустим его, чтобы Давай. я это не напрягала. Так, КамАЗик нас обогнал. Так, мы за КамАЗиком. Он явно знает что-то больше, чем мы. Не-не-не, мы настоящий... Ренюх, извиняй. Мы настоящий оффроуд, пацаны. Ренюша тут вообще стоит как... Во-первых, у нас есть браслет выживания, да? Хоть себе браслет выживания, но сразу видно, мы готовы к этому миру. У нас есть небольшие планы. Господи, да боже мой. Во-первых, остаться с подвеской. Это основной наш план. Во-вторых, там у нас есть 2 места для ночлега. Первое место — это Лоховской пляж для девочек в юбочках. Ой-ой-ой-ой-ой. А второй — это остров. Там есть отдельный остров. Мы взяли с собой надувную лодку, мы взяли там много вещей. Это наш что? Первый поход в жизни. В семье Петровых. Мы взяли ножи, пистолеты, арбалеты, автоматы, пистолеты, арбалеты и сосиски. Самое главное, сосиски. Ой-ой-ой, ребята, аккуратнее, сейчас надо будет жесткий оффроуд, жесткий. Мы просто очень низкие. У нас клиренс где-то сантиметра 3. Сами понимаете, машина 91-го года, она должна быть очень быстрой, а для этого должна быть очень низкой. И плюс это универсал. Расскажи вам про свой Toyota. Toyota я свою купил за 40 тысяч рублей. В состоянии, боже упаси, потратил буквально одного дядю Валеру и 1 лето. И мы едем вот, на и всё. автомате, Да. с кондеем, с комфортом. Да. И потихонечку будем пропускать второй грузовичок, которому я помахал. Тогда и скажем, что мы увидимся на обратно. Он нас уже догнал? Да. Да. Пока не видно его. Оль, выключай подсъем. Из канала дальше будет продолжение видеоролика. Мы вот едем по вот такой красоте. И ищем свободные места. Не сказать, что их мало свободных мест. Сегодня утро понедельника, 10 часов утра. Но мы вообще хотели, чтобы никого не было. Вообще. Но у нас так немножечко не получилось. Самое главное, наш остров мечты занят. Да, там вот лодка. Тут не видно. Блин, вон. Да, вон там вон дяденька на лодочке. Ой, такая тут красота. Прям прелесть. Он вот уже в ожидании. Он уже не может дождаться, когда уже все. Когда уже его освободят.
Вот такая у нас радость. Риня? Рич, Михалыч, иди сюда. Бежит, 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 бежит. Да какой бежит, он нам слюнями обтирается. Все, сидеть. Мы нет тут. Бегает. У нас тут подсъем, мы палатку надуваем, палатку надуваем, матрас поставим. Ричард, нет. Собственно говоря, мы вот приехали вот сюда. Мы нашли вот такой вот пляжик. Машинку, палатку. Ой. Ричард, иди к папе. Там Ринюша. Ой, ну вот это красота. Вот такое ложе у нас. Вот это лухари. Тамбур, столик. Там всякая еда, питье. Вот так вот. Как вы, Михаил Владимирович? Очень красиво. Ой, в полный рост можно стоять. Да. Мои дорогие подписчики, подписчицы. У нас ракетопес готов, в принципе. Ой, господи, страшно телефон. Нет, я боюсь. Вот так вот буду себя снимать. Поехал. Пошла возня. Пошло убийство москитов. Короче, палатка наша там. Машина тоже там. Я хочу очень... Я домой хочу, на самом деле. Это как-то домой, может быть, там Нет. PlayStation. Нет, на ночь тут. Ну, ладно. Может быть, и на вторую ночь останемся. Ага. Сосисок не хватит. Хватит. Тонуть. Тонуть Если начинаем? ты снимаешь, то мы начинаем тонуть. Ничего страшного. Тут у нас реактивная ранец. Пьет прямо океан. Рич, прикинь, можно сразу тут пить, да? Какая удобная поилка. Проверять-то будем? Он пока боится. Я предлагаю к пляжу отплыть, попробовать. Да сейчас он сейчас прям сиганет. Это, Кадр успешного человека. Вот, примерно вот так вот он выглядит. Соответственно, мы в палатке. Да. Риня, Лена. Палатка, ну и вот так вот вообще хорошо. Так надо открывать телеграм-канал по успешному успеху. По пикапу женщин вообще. И вот так вот вещать буду. Здравствуйте, подписчики. Сегодня мы будем качать с вами мышцу денег. Вот так вот ложитесь и начинаете изживаться как денежный червячочек. Как отдых? Потрясающе. Я в восторге. В лютом восторге. Океан еще ледяной, но Ричард Михайлович уже пробовал в него прыгнуть вместе с реактивным ранцем своим. В палатке очень прохладно. Нам все очень нравится. Но он заманал на самом деле, он просто, ему все надо понюхать. А там еще люди приехали с другой собакой. И это такое, я теперь жду, когда все разъедутся, чтобы наступила ночь, чтобы я его из палатки выкинул, и он пошел обследовать лес, как настоящий волк. Домашний волк. Некий отчет продолжается. Он опять ушли. Ну, надеюсь, оводы очень белковые. Потому что наш обед точно будет очень высокобелковый. Тут у нас ролтон и сосиски мы еще туда порежем. И просто ай-ля-ля, ай-ля-ля. Ой-ля-ля. Нет, мы вообще, ему не до нас сейчас. А так, даже ведро стоит. Пока очень красиво. Прям пока, как будто мне уже 40 лет. А тут плита. Ух ты! Это не ух ты. Не ух ты? Это вот вообще не ух ты. Я- Я просто отсюда не вижу, куда оно летит.
Вот это ух ты. Так, вечерний отчет. Я продолжаю женщину заставлять обустраивать наш быт. Мы с Риней просто сидим. Он грустный, уставший, искупанный и закусанный. И хочет спать. И очень хочет спать. Аленка заколачивает колышки своим ADC Тамагуком. Да. Вот так-то. Маленький обзор ADC Тамагука. Сейчас. Сейчас пальцы в кадре уже. У меня уже пальцы в кадре. Причем и вот эти, и вот эти. ADC Тамагук. Собственно говоря, это ADC Тамагук с маркетплейса за 1000 рублей, который сломался буквально при первом использовании. Но я, так как настоящий русский мужик, взял просто 3 фанерки, очень хорошие, клейные, морские, и все починил, и все. Он теперь неубиваемый от слова совсем. Вот такая вот история. Держи. Спасибо. Ричард, ваши комментарии есть какие-то? Господи, боже мой, очень устал. Очень закусанный, очень холодный. А он спал, уснул, упал, пукнул и испугался. В принципе, классическая волчья жизнь. Мы отдыхаем, а вот там летает параплан. Он где-то недалеко от нас остановился. Мы вот сейчас ждем, когда он поближе прилетит. Он тут прям над нами пролетал. Там рыбачит. Вот такая красота. Вот такая красота. Мы ее всю подзабили колышками. И вот здесь вот, здравствуйте, молодой человек. Здравствуйте, молодой человек. Это у вас пип-пип. У нас наступил отдых. Ричард Михайлович вот занял место охранника. Место обиженного охранника. Уставшего. Очень уставшего. Да, Ренюш? Скажи, я Он устал. опять хочет плавать, а вода ледяная. И когда он наплавается, он истрясется от холода. Да ладно, если бы он просто плавал, он ныряет с головой, За ищет камни. камни. Ну, интеллектом, конечно, да, тебя Бог не сильно наградил, а тут красивый. Да, это красиво. И резиночка красивая у тебя. Очень. Вот он там летает. А Рене он очень нравится, он за ним наблюдает. А он летает прямо над нами. У Ренюши странный вкус, он очень любит трактора, дирижабли и вот таких мужиков на парашютах. Истинный мальчуган. И все, он пошел на приземление. Так, можно? Опа. Первая готова. Гррр. Ну, тут вторая готова, на самом деле. Ну, она маленькая. Так отлично. Мы сейчас из этого будем делать еще вилочки. Вилочки? Ну, конечно. Так, ты довольна? Да. Сейчас. Нет, на камеру, наверное, это выглядит позорно, да? У меня есть мой Бери ножичек. Эдиси нож. Эдиси нож. Покажи в камеру свой Эдиси нож. Мой Эдиси нож. Эдиси нож. Мой. Только мой. Именно Эдиси. Смотри. Эдиси, так. Берешь. Вот так вот ставишь. Ага. И сверху. И вот пока тебе не понравится палочка, которую ты сделаешь, на которую можно будет насадить сосисочку и пожарить. Да. Да. Yeah. Hey, I remember syrup sandwiches and crime allowances. Finesse a nigga with some counterfeits, but Мне не нравится, как получается палочка. Не нравится, как получается палочка? Она коряво вот так вот. А так ты ее проточи, раздели на две части и проточи, как тебе нравится.
Now I'm counting this. Parmesan with my accountant lives. In fact, I'm down in this. You say what? Будет загорать, Что такое? но он не заделывается. Не Нет, загорается? ну я иди снимать сейчас. Ну надо с другой стороны просто. Да, да. Ну если что, у нас есть плиточка. Да. Hello, darkness, my old friend. Я думаю, есть какой-то другой подход. I've come to talk. Буквально год назад я угорал над Александром, своим курешем, что он не мог развести огонь посредством, по-моему, спичек или чего-то такого. Я не могу это сделать посредством горелки. With you again. Просто ливни были. Да. Because a vision softly creeps. Не, ну в принципе, я думаю, что можно начинать жарить. Да? Нет, потому что как только я убираю горя... О, это что? Это не успех. Left it see. Я что-то реально не понимаю в этой жизни. While I was sleeping, and the vision. Может быть, геометрическая форма костра не соответствует азимуту? Слушай, ты смотришь так много выживальщиков, которые объясняют, как строить костер. Так, хорошо. Я... Окей. Окей, хорошо. That was planted in my brain. Still. Я думаю, знаешь, это вообще в чем проблема? На самом деле, буквально часов 5 назад здесь дважды было пролито ведро с водой. Кстати, да. Из-за этого ветки, которые не пострадали от воды, не загорают. Ляка. Remains within the sound of silence. Есть некие проблемы. Я очень надеюсь. Вот что-то очень маленькое тебе понравится. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. Может, все это время это было не дерево? Что? Я не знаю. Нет, I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were Что, я убираю? stabbed by the flash of a neon light, split the night. Touch the sound. Ну, давай смотреть. Давай оставим его в покое на какое-то время. Пусть он, если схватится, то он схватится. А если Хорошо. схватится, то мы уже добавим. Михаил Владимирович, вы что, творите магию? На закате. Пахала? Дисия пахала? Да. Как Барбоский тот подбежит, если к нам слишком близко, шмаляй в него вообще не думаю. Я поэтому и сходила уже за пистолетом, положила его рядом с собой. Зай, ну... Тут горит. Не, ну возможно. Получается, пахала работает? Подожди. Ты видишь в наших руках жареные сосиски? Пока еще нет. Вот как увидишь. Я тогда- вижу огонь. Я просто очень хочу жареные сосиски на костре. Вареные я и дом поесть могу. У нас тут некий успех-успех. Я просто уверен, что и были люди, которые у нас не верили.
нас вот тут вот такая вот красота жарится. Вот такая прелесть. И мы скоро уже будем кушать. Ричард решил нас не ждать, он просто уснул Да. в палатке. Он решил уже спать, потому что сколько можно. Домой мы так и не поедем. Он уже смирился. Поэтому мы готовим нам кушать. Некий итог промежуточный нашей поездки с ночевкой. Господи ты, боже мой, ну вот надо тебе, вот прям вот сейчас надо было. Спал спокойно и спал. Собственно говоря, тащим-то. Лёль, можешь передать просто телефон? Подожди, конечно. Да. Спасибо большое. У нас минус палец. Да, у нас минус Минус палец. Холодно. Очень холодно. Холодно. И, к сожалению, вот этого... Это одноместный матрас же не Полуторка. Это полуторка. Да. Может, все-таки скажем, что это одноместный? Хорошо. Вот этого маленького одновесного хватит нудеть, мы уже скоро поедем. Этого одновесного матраса не хватает на нас троих, то есть, ну, объективно. Мы жмемся, холодно, время уже 5 утра, мы вообще просто так изнемогаем от бессилия. Да. Мы сейчас сделаем финальный большой кружочек с Ренюшкой, прогульку, и едем домой. Едем домой, мы поели сосисок, мы покидали камней, мы позагорали. Мы попытались зайти в воду, но это слишком тяжело. Очень холодно. Вот, мы отрубили себе палец, и, в принципе, я считаю, что день прошел отлично. Красивый рассвет, да? Вообще великолепно. Сколько сейчас? О, 4 утра. Вот можно уже и домой ехать. В принципе-то. Вот такая красота. Я думаю, Ричуш очень рад такой длительной поездке. Я думаю, он так хочет домой. Наше комнатное растение не понимает, почему мы так долго где-то вне дома. Думаю, что мы заблудились. И вот мы довольные и счастливые едем домой. Вот такая красота у нас. Вот так вот выглядит довольно Справа. счастливый человек. Вот Да. так вот. Вот так. Да. Там вот сзади довольно счастливый ноющий пес. Но его там не постоянно. Вот такая красота. Так, да, наше путешествие на сегодня закончено, мы едем домой. Для нас это были неописуемые новые эмоции. Спасибо огромное им. Спасибо огромное Москитосам, Карибосам, Кратосам, Васкосам и Сиджею Дубащиту. Ну, потому что это ужасно. Нас кусали весь день. Всякие гниды. Было очень жарко. Потом было очень холодно. Потом было голодно. Потом я отрубил себе палец. Я не понимаю. Мне не понравилось. Я хочу домой. Дома есть PlayStation и кровать. Мне еда. не понравилось. Сосиски блинчики. обугленные. Жрать на костре, который я разводил час. Потому что я не знаю, как его разводить, оказывается. Я вообще ничего не знаю. Просто ничего. А еще пока собирали палатку, просто нас сожрала сожрали, моркала. нас просто эти москитосы подкидывали друг к другу. И по очереди жрали. Это ужасно. А еще у нас почему-то в багажнике воняет газом. А у нас нету газа. Воняет газом. Это очень плохо. Мне это не нравится. Поедем домой. А у нас что? Выключен бойлер с 10 утра. И поэтому что? Водичка. Извините. Прохладная водичка. И нам нужно еще будет ждать минут 40, чтобы она отогрелась. Мы сначала помоем Риню, потом еще минут 40 ждем, потом покупаемся мы вдвоем, потом мы будем пришивать мне мой палец обратно. Это мне не понравилось. В общем, это мое краткое заключение. Да не хватало, чтобы еще Тойота где-нибудь отрыгнула по пути. Вот это будет замечательная, увеселительная поездка. Как-то так. Еще поедем? Я не хочу. Может, поедем? Нет, ты заставишь так или иначе, мы тебя знаем. Ты скажешь: ой, Месенька, там приехал костюмчик для Ренюшки, чтоб он плавать мог. Пойдемте сразу, все вместе поехайте. И мы поехали все вместе сразу. Это волк. Это волк.
Да это не волк, это собака. Ну, ты можешь... Там не видно просто. А ты, ну смотри, есть такая штука. Называется вот так вот. Это собака. Ну, Все, гуляй, малыш. А я подумала, волк. Не. Мы дома. Время уже 11:30. Ребенок вообще не готов к тому, чтобы куда-то заново выходить. Всячески отказывается что-либо делать. Просто спать. Очень сильно уставший.